Эта песня посвящена замечательному поэту и прозаику Льву Яковлевичу Халифу, эмигрировавшему из СССР. Когда он оказался в Америке, он был восхищен возможностью свободно писать о том, о чем не мог писать на родине, но, к сожалению, выяснилось, что проблемы свободы творчества Цветаева и Пастернака, трагедии русской поэзии мало кого волновали. Так называемая третья волна эмиграции сталкивалась с совершенно другими проблемами быта и жизни в новой стране. Но он продолжал писать о своем, о том, что верил и любил, о русской литературе. И я, до боли стискивая гриф и подтянув неверную струну, вам расскажу, что жил поэт Халиф, который так любил свою страну. Совсем чужой средь брайтонских огней, как раньше меж анкета паспортов, жил добрый, правда, вспыльчивый еврей, который верил в силу русских слов. О, как мечтал он снять к чертям хаму и прокричать, что на сердце легло, но оказалось, на свободе никому нужды нет думать про добро и зло. И все же он, мечтатель и чудак, писал свое, пусть на краю земли, и жгли его стихами Пастернак и притяжение Цветаевской петли. И кажется, что он давно забыт, и кажется, гори оно огнем, и кажется, что он эпохой смыт. Но я пою, чтоб помнили о нем, но я пою, чтоб помнили о нем.